Маян гикун, чуваш автономии, Ергелене реньбе, шер шул читря. Пинде тыхыр жер, тыхыр вон билликамеш шулта. Шу уйгель, ширым тватамеш кунне, чуваш республикинь куне, тезе ежинна. Шер шул, бер эмер, борымда ораскалла кунжул. Чуваш халыхе, мен авалдан, ішчень, тірбейлі булда, штаржулла, унан кулдарулла хібе, унан ховачабе, ебір паян гунда муктанатпар. Візене булах, чагынбек хитреде, манашла республіка рабурнатпар, паян гігон. Ебе, чуваш енре чурал заюзне, чагынба чынны бехте мухтанадыр, савынадыр. Даван республика үзімі земжынь мухтанза савынадыр. Шагы пызык уяв ячыбе, пур жинзыне де, ендеш сене, тус сене, ырызунза, черерен саламладыр. Красиво, чуваш, ты вышел. Красиво, узор, красна. Вот только тогда, когда вышла, какой мастерица она. Красивые наряды чувашские, у них красть и мальчик, и дед. Когда он рукой рабочащую на плечи умело надел. А крепость чуваши сказочно красив и хрустит на зубах. Когда он с любовью заквашивает и замешан умело в руках. И пиво красиво запенится, и будет янтарно блистать. Коль пиво гостям не поленится, хозяйка красиво подать. Красивые пляски чувашки, и вам бы об этом не знать. Веселое сердце бодрящее, коль сможете их танцевать. А песни чувашские трели на праздник звучат, над селом, когда для души и веселья, и дружно, красиво поем. А если вы в это не верите, и в нас высоты не нашли, то знайте, нигде вы не встретите красивей чувашской земли.